Сосед жаловался на шум, но это был мой храп. Сосед подал жалобу на шум, только это был мой храп. Приходит повестка от управляющей компании. Жалоба от соседа снизу. Сильный вибрирующий гул по ночам. Я в шоке, у меня тишина, никакой техники не включаю. Пришел техник, послушал и говорит: это вы храпите. Сосед все это время жаловался на мой нос. Мне теперь нельзя спать без берушей, чтобы не мешать другим, своим существованием. Как вы думаете, кто тут должен переехать, я или он? Пишите свое мнение в комментариях.